Вот. Я всех поздравляю с завершением чемпионата. Это была финальная игра в этом сезоне. Начать хочу с подяки для Воронюка Юрия Александровича. <звы> ну, награждение команды Керуан за третье место начну с награждения лучшего игрока. Щекот Дмитрий. Ну и за третье место в этом сезоне, надеюсь, это будет самое низкое место, которое будете дальше занимать, занимает команда Кирлан.